Аляска Кид. Девичий костер. Автор сценария Пауль Николас. По мотивам произведений Джека Лондона. Композитор Джон Камерон. В ролях Марк Пиллоу, Донован Скотт, Эдвард Зентара, Александр Кузнецов, Натия Ямаан, режиссер Джеймс Хилл. В жизни немало более приятных и полезных вещей, чем морозить задницу в поисках золота. Что ты несешь, Кит? Это стоящее дело. К тому же мы еще и не начинали по-настоящему действовать. Слушай, мы просто идеальные партнеры. Вдвоем мы обстряпаем это дельце, в этом я могу тебе поклясться. Выше голову, дорогой. Фортуна еще улыбнется нам. Смотри, куда плывешь, черт бы тебя побрал. Управляй сам этой штуковиной хвосту. Фортуна уже нам однажды улыбнулась. Заткни глотку, Стайн, или тебе придется пожалеть об этом. Да ладно тебе, Спраг. Я беру свои слова обратно. То-то же. Отвяжись от меня, мерзавец. Не думай, что я позволю тебе здесь командовать, мой. Бросьте-ка сюда трос, да побыстрее, эй, вы там. Им что, жить надоело? Они говорят, чтобы ты, идиот, убирался от этого берега. Ты никчемный болван. Из-за тебя мы сейчас сядем на мель. Да ты совсем спятил, ненормальный. Бросайте сюда трос. Я предупредил тебя, убирайся от этого берега. Идиот. Ну что, дождался своего, доигрался? На помощь. Ты в порядке? Да. На помощь. По-моему, напрасно мы им не дали пойти ко дну. Мы не должны питаться вместе с нашими работниками и спать с ними в одном и том же помещении. Не так ли, мистер Спраг? Да. Это же настоящий фарфор. А вот и серебро, или я ошибаюсь? Позаботься об этом. Ты правда считаешь, что стоит взять их с собой? Да, я так считаю, Стайн. Или, может, ты сам хочешь управлять судном? Все это, конечно, замечательно. Единственное, чего я не могу понять, зачем таскать столько барахла. В
Вполне достаточно было бы взять пару жестяных кастрюль и тарелок. Это семейная собственность, почему бы нам этим не воспользоваться? Все равно большая глупость. У меня сложилось впечатление, что вы знаете эту местность лучше, чем мы. Может быть, вы нам могли бы кое-что о ней рассказать? Мы слышали рассказы о богатых месторождениях золота в этих краях. Да. В этом есть доля правды? Еще какая? Не шутите? В Доусон-Сити мостовые вымощены золотом. Нужно только нагнуться и поднять его. А самый надежный путь туда по воде. Неужели? Идти туда пешком — это слишком тяжело. Я слышал, что из 5000 мужчин, пытавшихся перейти через перевал Чилкут, цели достигли лишь 200. Что же случилось с остальными? Погибли. Да. Но я думаю, что эта проблема не имеет к нам отношения. Именно так. Судно Morning View доставит нас туда. Как, боцман, доставит или нет? Знаешь, я с преогромнейшим удовольствием дал бы этому мерзавцу в морду. А я что делаю? Таскаю повсюду их багаж, как проклятый раб. За каким чертом мы ввязались в это дело? Это знаешь не хуже меня. Так, по крайней мере, мы доберемся до Доусон-Сити. Мне тоже совсем не нравятся эти парни. Но лучше уж с ними в Доусон-Сити, чем застрять тут без лодки. Я считаю, это вопрос жизни и смерти. Так что мы вынуждены терпеть их соседство. Надо же, какой ты у нас умный. Спасибо за комплимент. Но разве я не прав? Прав, умный. О чем ты задумался? А это тебя не касается. Признаюсь тебе, все-таки это было истинное удовольствие. Это глупо, я знаю. Вовсе нет, если судьбе будет угодно, ты снова увидишься с ней. Надо же, какой ты у нас умный малыш. Но разве я не прав? По-моему, нам уже давно не мешало бы поужинать. Ты не находишь? Ваша задача аккуратно выполнять свою работу, а то что? Будете поститься. Кит, я ненавижу это больше всего на свете. Что именно, малыш? Я ненавижу, когда мне не дают есть. А как же завтрак? Завтрак? Это ты называешь завтраком? Миска холодной каши и полузнившее яблоко. Все же это лучше, чем совсем ничего. Мы должны продержаться, в награду за это мы скоро станем богатыми. Богатыми? Я обещаю тебе, мы справимся. Удавалось же сотням до нас. Да, но ведь тысячам-то не удавалось. Это твои собственные слова. Ты же прекрасно знаешь, что нас ожидает. Столу. Не как ужин. За успешное претворение в жизнь нашего плана. Какого плана? Да-да, именно плана, и к тому же удачного. Для того он нами и задуман. Это вам. Я думаю, вы это заслужили. Подобным образом не обращаются даже с собакой. Очень может быть. Но что вы жалуетесь? Вы-то вроде не собаки, или мне показалось? Этого терпеть мы не намерены. Я того же мнения. Так, будем есть. А что будем есть мы? Что будете есть вы? Ничего. Это уже чересчур, Стай. Им необходимо поддерживать силы. Ведь они должны быть в состоянии работать. Так что давай посмотрим, что у нас для них найдется.
Как насчет этого? Но это же голая кость. Налетай. Да не обожритесь. Лопайте и радуйтесь, что еще не драйв палубу, вы уже что-то получили. Потом получите еще кусочек хлеба, если останется. А теперь слушай внимательно, дурни. И ты тоже, Спраг. Уговор был, что вы будете платить нам и обеспечивать питанием. А вы должны делать то, что вам было велено. Минуточку. Если вы думаете, что мы и дальше будем на вас работать на голодном пайке, то у вас не совсем в порядке с головой. Вы будете драить палубу, вам ясно? А если нет, что будет тогда? Это будет не тогда, а сейчас. Иначе катитесь отсюда, убирайтесь к чертовой матери. Вперед! Или вы хотите оформить это в письменной форме, и чтоб без лишних движений? Насколько я понимаю, это была шутка, не так ли? А теперь двигайте, да побыстрее. Ну пошел! А наши вещи? Или вы решили присвоить их себе? До чего вы благосклонны? Черт бы вас побрал. Я знал с самого начала этой гиблой затеи. Ну начинайте, танцуйте. Танцевать. Побыстрее, танцуйте. Очень, очень мило. Почему нам всегда не везет? Все обойдется. Положись на меня. Малыш! Малыш! Малыш, что с тобой? Воды. Я скоро вернусь. Не двигайся. Спасибо. Брось меня, иди один. Оставайся тут у огня. Это единственное, что ты должен теперь делать. Жалкий неудачник, Кит. Я уверен, что без меня у тебя все вышло бы гораздо лучше. Нет, ничего бы у меня не вышло. Без тебя мне никогда бы не удалось добраться сюда. Попытайся немного поспать. Я желаю бифштекс из лосиного мяса. На худой конец рагу из зайчих потрохов. Бегите к нам, маленькие зайчики.
Ну что, иди сюда. Я думаю, этого хватит. Я надеюсь, мы поймаем его, прежде чем это сделает он, Кит. Туда пойду я. Только не вались с ног, малыш. Только будь осторожен. Я не намерен отказываться от твоего кулинарного искусства. Ну что, удрал от него? Откуда же я мог знать, что он такой маленький? Там не видно низги. Во всяком случае, теперь мы устроим настоящий праздничный обед. Только подумай, ростбиф из медвежьего мяса. Что уставился? Может быть, ты предпочитаешь есть медвежатину сырой? Мне кажется, нам лучше исчезнуть. Его мать, должно быть, бродит где-то поблизости. Ты прав. Оставаться здесь слишком рискованно. Я готов. Только сперва немного вздремну. Тогда поспи за меня, договорились? Потому что мой желудок не позволит мне уснуть. Эй, маленький медвежонок. Маленький медвежонок. Маленький медвежонок. Иди сюда. Иди же. Где же ты? Иди сюда. Что же ты? Ну иди же. Иди же. Иди ко мне. Вот так. Вот так. Вот так. Знаешь что? Я не могу этого сделать. Ты чересчур мягкосердечен, малыш. Знаю, может, ты хочешь попробовать? Я не уверен, что подхожу для этого. Так же, как и я. Давай отправим его обратно к матери. Ну, пошел. Беги же. Ищи свою маму. Иди домой. Малыш. Если тебе снова будет сниться кошмар, не буди меня, договорились? Я так полагаю, твой кошмар находится в моей постели. Осторожно, он может быть опасен. Чудовище. Настоящее чудовище. Перестань лизаться. Я надеюсь, ты не храпишь во сне?
Думаешь, подействует? Да. По крайней мере, будем надеяться на это. Как ты себе это, собственно говоря, представляешь? Закали его тогда, или нам придется поститься. Ну иди, малыш, иди. На завтрак этого должно хватить. Если не хватит, у нас есть еще виски. К тому же высшего качества. Настоящая шотландская. Да, из Теннесси. Шериф, подождите немного. У меня для вас радостное известие. Мы нашли пропавшую лодку. Вы уверены, что это действительно та лодка, которую мы ищем? Она принадлежала О'Коннору. Судя по описаниям, именно та. Они, по-видимому, изменили название. Можно предположить, что эти парни где-то недалеко. Не думаю, я слышал, что эти люди упрямы, но ни разу не слышал, что они глупы. Мы должны во что бы то ни стало добраться до Доусон-Сити, иначе мы попадем в тюрьму. Как ты собираешься это сделать? Может быть, по воздуху? Нет, мой дружок, ты будешь бежать сюда на своих маленьких ножках. Осталось не более 100 миль. Тот парень говорил, что лишь 200 из 5000 добрались пешком до Доусон-Сити. Шансы не в нашу пользу. 25 против 1. Все это выглядит не очень-то привлекательно, мистер Спраг. Врешь, нам еще повезет. Очень может быть, но я скажу тебе что? А я скажу тебе, чтобы ты прекратил распускать нюни и пошевеливался. Эй, посмотри-ка. Ты видишь это? Или, быть может, я сошел с ума? Ты сошел с ума, это само собой разумеется. То, что ты там видишь, вовсе не мираж, а пар, который поднимается из-под земли. Если верить тому, что говорил мистер Пиглби, мой учитель географии, это называется гейзер. Как ты сказал? Гейзер, горячий источник, бьющий из-под земли. Мы можем позволить себе принять горячую ванну. Лучше прекрати отпускать свои шуточки. Я слишком устал, чтобы шутить, я просто не в состоянии смеяться. Тогда смотри. Класс! Потрясающе! Смотри, не обожгись! Фантастика! Кит! Кит! Смотри! Привет! Как тебя зовут? Мои вещи! Ладно смеяться-то. Кит, хоть бы мне так повезло. Это ты называешь везением, она стащила мои вещи. Да, но ты бы видел, как она на тебя посмотрела, ты приглянулся. Очень остроумно. Прекрати молоть чушь. Да, дорогой, вот что значит взгляд настоящей индианки. Это тебе? Спасибо. Я принесла тебе одеяло. Огромное спасибо. Закутайся. А, к черту. Скорей.
Эй, Кит! Смотри! Какой материал, потрогай, он такой же мягкий, как кожа новорожденного. Как их волосы. Осторожнее, это может создать нам некоторые сложности. Спасибо. Что это такое? Эй, мне кажется, сейчас для нас начинается полоса удачи. Это рай. Наконец-то мы попали в рай. Стой. Ты понимаешь, что происходит? Я бы сказал, он осматривает своего будущего зятя. Это не очень смешно, малыш. Это мой друг. Мой друг. Мой кровный брат. Куда я, туда и он. Понимаешь? Вождь понимает. Я вождь. Это Оиц. Да-да. Мы очень благодарны вашим молодым женщинам. Молодая женщина? Моя дочь. Лабискви. Меня зовут Кит, а его малыш. С нас. Вождь племени Карибу. Это Оуиц, отец Маки. Мака? Действительно хорошенькое имя для хорошенькой девушки. Волосы такие длинные, такие мягкие. Будь по-вашему. Как говорится, хорошенькое имя для хорошенькой девушки. Сегодня ночью мы будем пить и танцевать. Веселенькое занятие. Договорились.
Исключительно миловидные девушки. О боже, как я голоден. Пахнет сногсшибательно. Только не делай глупости, малыш. У индейцев несколько странные обычаи. Если ты надумал пофлиртовать с девушкой, после обязан жениться. Правда? Тогда лучше не надо. Нет-нет. Нет-нет. Только не я. Идем. Пошли. Большое спасибо, Лобиски. Я думаю, теперь я справлюсь сам. Большое спасибо. Входи. И что дальше? Я, к сожалению, не понимаю твоего языка. Не понимаю. Ты голодный? Голодный? Нет, мне не холодно. Нет. Ты голодный? А, голодный. Да, голодный. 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 Теперь правильно. Ты быстро схватываешь. Я принесу пищу. Теперь дай Лобискви.
Всем доброе утро. Эти женщины не только милы, но и трудолюбивы. Доброе утро. Кит. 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 Кит, просыпайся же. Кит, поднимайся, поднимайся. Насколько я понимаю, у вас была бурная ночь? Это ты, малыш. Что со мной было? Ты что? Ты провел веселенькую ночку и после этого еще спрашиваешь, что случилось? Я не имею ни малейшего понятия, о чем ты говоришь. Боже мой. Знаешь, мне все-таки кажется, что здесь что-то было. Боже мой. Что случилось? О чем тебе говорит имя Лабискви? Лабискви? Малышка, что привела нас обоих сюда и танцевала ночью, а после разожгла костер для тебя. Напрягись, Кит, ты ведь не такой забывчивый. Костер для меня? Да. Девичий костер. Это значит, мой дорогой, что до вчерашнего вечера она была девственницей. Ты понял? Не может быть! Я сам тебя предупреждал. Как же я мог быть таким безрассудным? Да ладно, ладно тебе, успокойся. Они одурманили тебя каким-то зельем. Ты тут ни при чем, но я думаю, нам надо сматываться. Я поговорю с ней. Она поймет меня. Нет, сделаем иначе. Я поговорю с ее отцом. Мужчины в большинстве случаев более разумны, когда речь идет о чувствах. Сын, приходи к вождю. Если он согласится, все будут счастливы. Объясни это своему отцу. Поговори с ним наедине. Кит, добрый человек, сделал мою дочь очень счастливой. Лабискви счастлива, и вождь счастлив. Лабискви несчастлива, вождь очень сердитый. Теперь спать больше. Любовь делать больше. Лабискви тебе принесет пищу. Я принесла тебе еду. Ты снова будешь сильным. Надо много есть. Я благодарю тебя. Очень благодарю. Садись. Садись сюда, Лабискви. Садись сюда, Лабискви. Лабискви научится быстро для мужа. Мужа? Лабискви очень счастлива. Муж хороший человек. Очень хороший. Послушай, я хочу поговорить с тобой. Ты прелестная, удивительно красивая девушка. Это несомненно. Но поверь мне, я не подхожу тебе. Что бы то ни было, я должен возвратиться в Сан-Франциско. Ты ведь понимаешь это, правда? Муж хочет есть? Никакой я не муж, не муж. Кит, не муж Лабискви? Кит не муж Лабискви. Друг. Друг? Кит и Лабискви друзья. Нет. Нет. Как дела, старый Казанова?
Только бы это скорее кончилось, становится все хуже. Она уже называет меня мужем. Мужем? Это звучит опасно. Самое время бежать отсюда. Лучше всего попытаться сделать это сегодня ночью, когда все снова напьются и будут танцевать. Мне очень жаль, что я втянул тебя в это дело. Простил и забыл. Может, нам немного прогуляться? Муж! Гляди-ка. По-моему, нас ждут неприятности. Как нельзя кстати. Что это должно означать? Не знаю, я просто не могу этому сопротивляться. Ну, конечно. Только не костер. Только не костер. Нет, нет, нет. Я благодарю. Очень хорошо. Спасибо. Спасибо. Идем. Делай Лабискви счастливый, сын мой. Сейчас очень хорошее время для ребенка. Делай вождю внука. Ложись. Послушай, Лабискви, вчера это может... Что это? Кит не хочет оставаться здесь. Лабискви поможет бежать. Я так обязан тебе. Но я не уйду без друга. Так ведь я здесь. А что с Макой? Она в курсе? Представляешь, девчонки сами сочинили план. Мака разожгла для меня костер под шумок и смотаемся. Где она сейчас? Я привязал ее, никому в голову не придет, что она нам помогала. Только подумай, все это она сама придумала. Девчонка, что надо. Нам пора. Мне очень жаль, но ты не можешь идти с нами, это очень опасно. Очень опасно здесь. Отец убьет Лабискви, если узнает. Она права. Он запросто может убить ее или прогнать. Пусть она идет с нами. Ну ты решайся. Он хороший мужчина, дочь. Да, отец, мы делаем тебе внука. Пусть. Не стреляйте, мужчины племени Карибу. Сюда. На эту сторону.
Белые мужчины убежали. Они прихватили с собой Лабискви. Как эти люди могли ускользнуть? Лабискви обвела нас вокруг пальца. В таком случае она более не дочь мне. А где Мака? Она разожгла огонь для маленького белого человека. Это мне известно. Я спрашиваю, где она сейчас? Он связал меня. Я ничего не могла сделать. Ты обесчестила нас. Опозорила всю нашу семью. Сюда, сюда! Тебе не надо было идти с нами, Лабискви. Твой отец все равно выследит нас. Если Лабискви должна умереть, она умрет вместе с Кидом. Эта стрела посвящена непреклонному богу мести. Она найдет сердце твоей дочери и пронзит его. Снаряжайся, седлай коня. Прежде чем солнце окрасит багрянцем небосвод, закон нашего племени повелевает. Ты сам должен убить свою дочь, чтобы вернуть честь своему народу. Сможешь ли ты стать палачом Лабискви, той, что является отрадой твоего старого сердца? Она виновна, она осквернила честь нашего рода. За это она должна поплатиться. Она умрет. Я буду сопровождать тебя везде, куда бы ты ни отправился. Нет, я поеду один. Твой долг находиться при нашем народе. Если мне не суждено вернуться, ты встанешь во главе племени. Боги пошлют смерть либо ей, либо мне. Автор сценария Пауль Николас. По мотивам произведений Джека Лондона. В ролях Аляска Кит, Марк Пиллоу, Малыш, Донован Скотт, Стайн, Александр Кузнецов, Спраг, Эдвард Зентара, Лабискви, Натия Ямаан, Мака, Татьяна Агафонова, Оиц, Шаврат Газиев, Снас, Чеслав Нагацкий, композитор Джон Камерон, оператор Ежи Котчик, продюсер Артур Браунер, режиссер Джеймс Хилл, совместное производство ССС Телевизион и ЦДФ, Германия, Союз Киносервис, Москва, Зодиак Фильм, Варшава и творческое объединение «Экран» телерадиокомпании Останкино. На русский язык фильм озвучивали актеры Наталья Варлей и Георгий Богодист.